сиденье в душе. Это классное решение, пришло к нам из-за рубежа и сейчас повально во всех крутых объектах, домах, квартирах начинает использоваться. Потому что это супер удобно. Вот смотрите, душевая. Здесь можно помыться как стоя. Длина помещения 1,80 м, здесь даже вдвоем очень комфортно. А можно помыться сидя. Мы здесь сделали теплый пол. Контур завели такой же электрический, как в основной зоне у туалета и как в душевой. Здесь можно присесть, здесь есть полочки для всяких мыльных принадлежностей, полочки даже с подсветочкой. Все очень комфортно, то есть можно даже вот так лейку направить, посидеть здесь с комфортом, помыться, намылиться. Причем это не простой санузел, это мастер-санузел, он примыкает к спальной комнате, то есть здесь можно вот людям, которые пользуются этим помещением, пользоваться только своим душем.